Лес. Краски осенней листвы солнечность лета хранят. Из светоносной любви соткан деревьев наряд. В пасмурный день посмотри, как золотится лесок, будто горит изнутри в листьях живой огонек. В храме лесном так светло, под куполом небосвода сердцу уютно, тепло. Преображает природа все, что не истинно, в свет, и уменьшается вес бремени прожитых лет. Благодарю тебя, лес.